проводится эксгумация в самых сложных условиях, например, например, из спелеологических пещер, в, вторичных захоронений и так далее. Потом значит, утверждается микролокация или местность нерегистрированных захоронений. И сейчас значит, работаем над на дальнейшей разработкой методологии обнаружения нерегистрированных не захоронений. А здесь, значит, в Иллюстрации, применение геологического разове. радара, сонра, ищем то, дальние да. и дальше, значит, место захоронения. Э, за Завтра вы будете в и посетите новые кладбища. А, Здесь насчет из массовых закарания 5308 человек жертва была скомпилирована.